Молитва. Умоляю тебя, оставь их. Пусть их не тронет. Каждый день с ними дорог мне. Не достоин я просить. Если разрушаешь мое здоровье, пощади их. Мне страшно за себя только их глазами. С ними в мою душу входит покой. Дни становятся ясными, смех простым, остальное посторонним. Пощади их. Они тебя несут в себе. Все человечное твое, не твое все ложь. Чего во мне и моих товарищах? Ибо ищем выгоду после слов. Всем дай их. Сними ненависть мою, не святая она. Не пойму от чего. Я не должен ненавидеть того, кто смотрит не моими глазами. Выдержки дай мне, и сдержанности. Избавь от желания нравиться. Так мало людей нравится мне, что я беспокоюсь. Дай понять, за что наказываешь людей, почему их так много. Избавь от мщения, дай покой ночью и оставь мне их. Ты наказал меня ленью, от которой смрадно разлагается нутро, жадностью, от чего непослушны руки, и слабостью, и сомнениями, и недовольством, и пороком, и выделением дурного в человека, и выделением дурного в человеке. Разве снимаю грех, перенося его на бумагу? Дай понять, что делаю. Дай силы принять оценку. Если кому-то нравится предмет несдержанности речи моей, есть ли тут радость мне? Дни летят. Гонишь меня. Суди сам. Верю в легкость, с которой, верю в облегчение. Коль суждено еще побыть среди живых, дай выдержать новость и оценить. Помоги пройти посредине по интуиции, внушенной тобой. Оставь их со мной.